Да. Все, представьте, пожалуйста. Просажен Валентин Леонидович, заместитель главы администрации Корабельного района, ведаю вопросами гуманитарными, вопросами охраны общественного порядка, вопросами, связанными с работой наших воинских частей, призывная работа, работа с семьей и молодежи, с культурой и спорта. Ну и весь этот блок вопросов связанный с образованием. Ну, мы как раз по адресу. Да, поэтому по адресу. Валентин Яневич, мы очень по адресу. Но я сегодня задаю один вопрос всем. Существует ли такая проблема, ну, а вас уже могу спросить, что существует ли проблема детского подросткового алкоголизма и наркомании в Карабильном районе? Конечно, существует и очень острая. Мы не можем сказать, что по статистике мы занимаем лидирующее положение, но проблема достаточно острая, она есть. А я вам хочу сказать, статистики как таковой нет. Сегодня в Николаевской области, во всей области, у нас 4 несовершеннолетних подростков зарегистрированы как бы алкоголики и наркоманы. Поэтому статистику мы понимаем о том, что истинное положение дел, к сожалению, не знает никто. Потому что имеется здесь специфика и в работе правоохранительных органов, и в формах отчетности. И в самых формах этих детей, которые умудряются вот вести такую жизнь и скрытно и знают, что нужно делать для того, чтобы не попадать в определенные органы на учет. Валерий Ильич, в далеком 1944 году, когда-то освобождение Николаева началось с корабельного района. Ну, строительство города и развитие города началось с корабельного района. Если городу мы праздновали 220-ю годовщину недавно, то корабельный район уже давно шарнул за 650. А учитывая, что ведутся разработки некоторых курганов, сейчас только начали туда смотреть, то я так думаю, что мы скоро докажем, что нашему городу и нашему району не менее трех тысяч лет. Поэтому... Как История вы думаете, очень как интересная. Как вы думаете, реально начать освобождение города Николаева сегодня, в 2009 году? Потому что проблема детского-подросткового алкоголизма в Николаеве тоже стоит очень остро. Это может сказать любой директор школы, любой врач. Возможно ли сегодня начать освобождение с корабельного района? Возможно и нужно начать. Что нужно сделать нам? Нужно сейчас собрать все наши умные мысли умные усилия, направить усилия в этом направлении. Назовите тех влиятельных людей, влиятельных горожан, ваших горожан, вашего корабельного района, которых мы должны собрать на первое наше выездное заседание нашего штаба по ликвидации детского и подросткового алкоголизма. Мы уже это делали, есть у нас определенный опыт, есть и определенные успехи в этом отношении, хотя они далеки эти успехи от того, что хотелось бы. У нас есть прекрасные и очень мощные, солидные предприятия, вот. у нас есть правоохранительные органы, у нас есть другие службы лечебные заведения, которые могут и имеют возможности направить вот на борьбу с этим явлением свои усилия. Мы можем, объединившись, создать хороший, широкий фронт по борьбе с этими проблемами. Ну и традиционно я, как исполняющий обязанности президента Николаевского движения Родители против наркотиков, я вас хочу пригласить в это движение. Ну и с ваши... удовольствием. Спасибо. И ваши пожелания уже нашему движению. Ваши пожелания. Я хочу поблагодарить вас за то, что вы приехали в корабельный район и хотите действительно вот начать эту прекрасную миссию с корабельного района. Хочу поблагодарить ваше движение за то, что вы боретесь с этой страшной проблемой. И хочу быть, чтобы мы были вместе, чтобы наши усилия были адекватны и были совместными. Спасибо.